Покупаете что-то в интернете и думаете, как сэкономить? Начни возвращать часть денег с покупок в онлайне. Зарегистрируйся в кэшбэк-сервисе EPN. Пользоваться сервисом очень просто. Достаточно выбрать нужный магазин на сайте epn.bz и совершать покупки как обычно. Кэшбэк будет начислен автоматически. Вывести кэшбэк можно сразу после получения товара. Выплаты доступны на электронные кошельки и банковские карты без комиссий в рублях и долларах. Регистрируйся в кэшбэк-сервисе EPN и будь счастлив. Самый огненный фестиваль мира впервые закончился трагедией. На легендарном Burning Man в американской Неваде один из участников решил увековечить себя в качестве символа мероприятия. Он прорвался через 2 кордона и бросился в огонь во время традиционного сжигания деревянной фигуры. Пожарные еле успели вытащить фаната из огромного костра, пострадавшего отвезли в больницу, но спасти его врачи не смогли. Burning Man – знаменитый праздник для любителей искусства. Целую неделю в пустыне Black Rock демонстрирует самые разнообразные композиции, стоимость по несколько тысяч долларов, после чего авторы свои произведения сжигают. Кто-то называет происходящее полным безумием, а сами участники – возможностью для самовыражения.